Как убрать раздражающий скрип и подклинивания, возникающие после стерилизации. Для этого нам понадобится специальная смазка для стерилизуемых инструментов с проникающим эффектом. Для устранения скрипа надо обработать сустав и заклепку у инструмента. Баллон новый, давление большое, поэтому я подстелил салфетку, чтобы не испачкать все вокруг. Затем надо протереть инструмент от излишков масла и немного его разработать. И в принципе этого достаточно для того, чтобы скрип ушел. Эта смазка особенно хороша для инструментов, которые обрабатываются при высоких температурах в сухожаре. Ведь после нее не остается нагара и инструмент не подклинивает, как это происходит с обычным маслом. Ссылки на смазку оставлю в описании.